А, а, тут -то Хочешь показывать, Чуть -чуть канал тоже раскручивать да. ты так а я буду вот вот так так Класно, мені так приєднається. Ти в мене така настирна, що ти йдеш до своєї целі, що ти все одно равно... Ну, блін, треба вчитися, Дашенька. Женька? Надо учитися вміти проигрывать теж. Головне не здаватися, коли проиграти. Ну, хоч би я трошки поплакала, я, я все одно не здалась, Не здавалася. Здалася. Не свою Победителем можно стать только тогда, когда ты не сдаешься. Настоящие стоящие игроки не сдаются. Скажи, когда вы расстроились, то да. любые, любые спортсмены не сдаются. Да. Я одна девочка. А девочка, же девочку, кто будет туда ходить четыре года? Как Да, четыре года, прикинь, как долго. Я в Аламиде тоже хочу купить. Да. Можешь в Аламиде тоже, Таня? Да, Работу. да. Ты хочешь, можешь? М да. Мистер, наверное, надо будет на тренировку ходить до мистера Брока на площадку, я туда воды да? Да, можно тоже и... Вот так заговорила, А там где? Да. есть? Да. Да, хорошо. Там уже кто-то один хлопчик ходит, он в прошлом классе и ходит 50 лет. Договоришся з Містером Броком, що будеш до нього ходити в Амстердам. Настоячі грики ніколи не да. грають. Вони продовжують. І зато я їй кажу, хочеш співати, І можна може щось. і за цього, тому що він побачив, що хоч би я устроювалася і да. не здавалася. Так, ні, ну так не здаватися, то і грає найголовніше. Е... І розказати. Если бы я знала, я просто уже... Будут ходить до тренировки в Гампфилд, да? Скажешь ему? Вообще-то, да. Вот он и ездит. Я? Девочки не, не дуже любят тени, с такой, да? Угу. А я? Ваша девочка, яка? Ну, Лера, Марина. в Англии, тут в моей школе. А в Тезу, чтобы не хлопцы были, да? Да. Одна девочка э, Дейзи ходила на два года. Нет, Дейзи на годы. Хопа просто его. Дейзи. я сейчас думаю. Настоящие игроки. Кто дуже любит эту игру. Не важно, кто это может быть. Ну,